Культуры. вот э, напал на украине на правда отличие от вас, пропагандирую украину на своем youtube канал я как ты знаешь, mm -hmm. вообще украинские, украинские власти тоже допустили они были святая святых mm -hmm. я вообще э, не mm -hmm. могу э, казаться или не допустили ошибку в чем в том что Украина напала на нашу Украину нет краину. дело в том что вы обманываете со стороны Запада вот теперь говорят мы не допустим его Евросоюз не НАТО а да, была эта провокация Про какие прово провокации провокация русских русского мира а А чим ну ми його провоцирували? Ану, розкажіть. Ми пойдемо в НАТО, ми підемо в Євросоюз. Ми, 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 ми своя, у нас незалежна країна. Ми самі вибираємо свій. Причому тут Росія? Я... А чому? Добре, добре, скажіть мені одне, якщо ви такий знаток. чому Росія е, не Аляску у США? Аляска, ви знаєте, що це був, що в Російської Імперії? не хватит сил средств с Америкой. Mm. Уже... Mm. Украину, конечно. А вы не... не чувствовали рядом вот с собой огромного медика? Да, а вы разумеете, в частном свете в ином, географии имеет наибольшую территорию в Европе. В сучасном свете Европы распочатать войну, но мне кажется, то, что надо будет не с полнорозумом, чтобы выбрать эти действия и начать войну против мирного населения и делать геноцид. У вас uh, численные русские, русские язычные и самые русские живут. В том числе. И... Учитывали этого ситуацию, ситуации, если Россия использовала. Вот Казахстан, Украина, это один из легких там для русских.